Всем привет! Выдался чудесный денек. И мы идем, как обычно, в гараж. 99-я стоит. И сегодня тема нашего видео — доработка заводских косяков на Ладе Весте. Сегодня у нас 22 марта. Переобул резину зимней на летнюю. Зря потраченные деньги были. Зимы так и не было. Снега тоже. В итоге половина шипов нахрен повылетала. Вот такие вот дела. Итак, тема нашего сегодня видео, как я уже сказал, доработка косяков на Ладе Весте. Открываем машину. И будем мы сегодня устранять скрип вот этой вот панели. С завода я ее не разбирал. Я разбирал только вот эту, снимал. И она, кстати, не скрипит. То, что я разбирал, не разбирал, начинает скрипеть. Сейчас я возьму, у меня есть моделин, сниму эту накладку и проклею ее. А как буду снимать, все увидите на видео. Чтобы открутить нашу накладку, нужно открутить два болта от головкой Т-20 отверткой. Откручиваем их. Откручиваем их. Крутили два болтика и тянем ее на себя. Аккуратненько, ничего не отломав. Там есть защелочки. Вот на этих защелках она держится. Вот на этой и вот на этой сильно. Вот эти как бы по бокам, они просто вставляются. Самое ее крепление — это вот здесь вот раз и два. Вот их аккуратненько тянем, чтобы не переломать. И нам нужно проклеить вот этот вот кантик. Здесь и здесь. Тут уже с завода вставлены какие-то резинки. Непонятные мне. А вот эти вот штуковины вытаскиваются. Здесь у них вот защелка раз, защелка 2, 3, 4. И также здесь раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так что вот эти колодцы можно поменять. Но нам это не нужно. Так, нарезаю сейчас полоски и приклеиваю. Перебазировался в гараж. В машине резать неудобно. И сейчас вот нарезал я такие вот полосочки. И сейчас мы будем приклеивать нашу накладку. Моделин у меня куплен еще со времен, когда была двенашка. Я разбирал полностью европанель. Покупал отдельно. У меня была низкая, обычная. Я ставил европанель. И вот я покупал моделин, проклеивал полностью, разбирал панель. С этих времен он у меня остался еще. Такой вот кусок. Сложен мне пополам. Что-то вроде около. Еще так четверть такого куска ушла. Вышел по деньгам что-то около 500 рублей, что ли.
а может даже и меньше. Ну, как-то в магазине был последний кусок, и вот я его забрал. Вообще напишите в комментариях, какого формата видео вам больше нравится. Технической, в плане тюнинга. Но сильно тюнинг-то я не собираюсь с ней делать, как бы, но есть задумки поставить на включение вентилятора. То есть ставится такая типа плата, чтобы когда включается вентилятор, ну, и кондиционер, и вентилятор охлаждения, чтобы нагрузка снималась. Потому что проседают обороты. Также хочется поставить эти надворники на свет, датчик света, датчик дождя. Вот. Если нравятся в плане такие видео, то будем продолжать снимать. Ну, как бы я и так буду продолжать снимать, потому что как бы для себя. Проклеил моделином по кругу наш щиток. И сейчас идем ставить. Главный механик пришел тут, кот Василий. И сейчас мы вместе с ним будем ставить нашу накладку. Защелкиваем вниз. Обязательно сначала вниз, потом вверх. И все это прикручиваем. Сложного тут абсолютно ничего нету. Читал на драйве, что у многих она скрипит. Хотя вот машине год, 19 года она, 12 марта мы ее купили. Машине год. И вот скрипы появились только сейчас. Хотя ничего нигде не разбиралось, как бы, вот говорю, кроме центральной вот этой консоли, когда менял магнитолу. Ну, АвтоВАЗ сэкономил. Плюс еще одна доработка. Кому понравилось, подписываемся на канал. До новых встреч. Пока.